Я хочу говорить, но не вижу лица. Собеседник мой прав, нам слова ни к чему. Жизнь все время была в ожидании конца, но сегодня начало открылось уму. Опыт прошлых ошибок скатился на нет, оправдание себе я искать перестал, и тем самым нашел миллионы планет в глубине своих глаз, в отражении зеркал. Мне казалось бессмысленным чувство тоски, я любить перестал нелюбящих меня. Это новое чувство рожало тиски, что сжимали мне сердце до этого дня. Я не думал, чего мне одеть или есть, я не думал, где спать и не думал, где жить. Собеседник вселил меня смелость и честь, собеседник меня разучил говорить. Я сумел разомкнуть бестолковость кольца, что гоняло меня по себе самому. Жизнь все время была в ожидании конца. Но сегодня начало открылось уму.